И сейчас Чечня. Возьмем просто Чечню. Они испокон веков знают, что это чеченцы непокоримый народ. Чеченцы не были завоеваны никогда никем, никакой армией. Просто они знали, что это будет затяжная война. Им деньги надо было списать куда-то. Бомбят мирные села. Говорят, там 50% разрушения. 50% разрушений там нету. Туда уходят деньги. Это грязная война. Самая грязная война из всех войн. Я с тобой согласен. Смывают деньги. Мы хотим только свободы. На своей земле жить. Работать и диктовать условия сами. Кому диктовать условия? Диктовать условия у себя дома. У себя дома. Ни России, ни Казахстана. Чечня отдельная республика Ичкерия. И договориться насчет там... Ну, взаимоотношений. Да, взаимоотношения с Россией. Да, в принципе, к этому сейчас и идет все. Но... Сейчас идет. Сейчас это идет надо было раньше делать. Цена этому очень большая. Да. Большая цена. И с вашей стороны, и с нашей стороны. А в принципе пострадал народ. Вот я Ваш, что говорю. что чеченцы, что русские. Почему? Вот, видишь, нашелся сейчас конкретный человек, Лебедь. Я его лично уважаю. И, по-моему, уважает весь народ Чечни. Почему? Потому что этот человек стремится, чтобы остановить войну. Ему задали вопрос, сколько вам времени хватит, чтобы остановить войну в Чечне. Он просто сказал, минут 20-25. Вот думай сейчас, минут 20-25 надо одному человеку, один человек может за 20 минут остановить войну. Вот эту войну, да, согласен. А кто-то это не хочет. Только нет, для местных. То есть здесь во время бомбежки погибли семьи? Нет. Когда бомбили Аргун, короче, женщины, старики, они все ушли в горы. Прямо там прямое попадание. А ты давно автоматом держишь? Здесь вот на этой войне? С начала войны. Это с какого года? 2 года как. То есть с лета 94-го? 94-го, да. Ну раньше же здесь было меньше войск, то есть войска-то, танки пошли в декабре только. Танки. А до этого что было? Вы имеете в виду до войны? Да. До войны мы стремились... Республика только создавалась армия, создавались структуры правоохранительные. Мы просто не успели ничего сделать. А ты вот в армии был, когда, ну, то есть, когда своя, вот, ты был в чеченской армии? Конечно. Я был в афганском батальоне. А что это значит? Афганский батальон. По приказу Дудаева до начала войны был создан афганский батальон. То есть из бывших афганцев? Да. Сколько у вас там? Сколько было людей, это военная тайна. Но все ребята, которые так же, как и ты, прошли Афган. Конечно. А какая была ваша задача? Задача? Охраняли склады боеприпасов, патрулировали по городу, был комендантский час. Ну, от мародеров. Вот все вопросы, непосредственно касающиеся порядка, мы выполняем. Расскажи еще, как ты учился в Нижнем Новгороде и как был. В Нижнем Новгороде с двоюродным братом мы попали в Нижний Новгород. Отец, я и двоюродный брат работали в деревне колхоз «Мир», Дальний Константиновский район. Познакомились с ребятами, подружились, короче, и наши ровесники пригласили, посоветовали поступить в техникум. Поступили в техникум, учились на втором курсе, уже мне исполнилось 18 лет. Областной военкомат у нас был, Дзержинский. Вместе с ребятами уехал в армию, попал в учебку в Туркмению, Таджен-1. Через полгода переправили нас в Афганистан.
Провинция Кундуз, отдельно разведывательный батальон. Ну, тебе повезло, вернулся все нормально. Вернулся, все нормально. Хотя многие оттуда не вернулись. Как давно это было? Когда ты С 85-м призвался, я в 87-м приехал. в 87-м вышел? Да. Как вообще на душе? Тяжело на душе. Теряем людей. Из-за политики, вот этой грязной политики, теряем людей, теряем все святое, что у нас есть, теряем родителей, теряем детей. Мы-то родились здесь мужчинами, мы солдаты, мы воины, мы защищаем свою родину. А в итоге теряем близких, родных. Скажи, вот эта война, отношение к русскому народу в целом тебе изменило? Отношение к русскому народу у меня никогда в жизни не изменится. Почему? Потому что я не виню славян в этой войне. Я не виню, вернее, простых смертных, славян. Я виню русскую политику, политику России, грязную российскую политику. Другими словами, если война закончится, к тебе русские в гости приедут, ты его примешь? Разговора нет. Испокон веков у нас на Кавказе так было. А если узнаешь, что он против тебя воевал? В любом случае он гость. Его никто здесь не тронет и не обидит. Как бы ты хотел, чтобы было после войны? То есть какой статус имела республика и так далее? Полная независимость. То есть отдельная страна, отдельное государство. Отдельное государство. Только отдельное государство. Больше я просто не представляю Чечню после всего этого. А такие же ребята, как ты, так же думают? Я за всех не могу ответить, но мой взвод полностью одного мнения. Вот что может побудить тебя сейчас взять снова и выстрелить в русского солдата? Если этот русский солдат направить в сторону оружия, только тогда